Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Вот очередное мое видео. Здесь мы снимали, когда был снег. Вот посмотрите, сейчас появились пролески. Вот кто-то у нас подрубил дерево. Когда снимали целое бы, видите, кому-то понадобились грамотеи. Вот они. Вот такая красота. Видите, у нас сколько много их. Посмотрите. Сейчас давайте еще посмотрим. Вот там у нас был мангал. Кто смотрел мое видео, должны запомнить. Да, молодцы, мангалчик. Кто-то стащил. Ну, кто-то говорил, бутылок под снегом. Все хорошо, чистенько, ничего нету. А вот там вдали речка, которую я снимал. Вот она, но тут слишком низко, далеко. Вот она, речка. Очень сильный ветер дует по верхушкам, очень сильно дует. Давайте в другое место пойдем. Вот он, мангал, видите, что от него осталось. Люди добрые сломали его, молодцы. Тут нельзя костры жечь. Вот сейчас давайте через дорожку пройдем. Вот они у нас. Какие тут грязь прям. Грязь. А там вот еще цветочки, смотрите, беленькие какие. Вот такая красота у нас в Таропольском лесу. Кому понравилось, ставьте лайк. Занесенные в Красную книгу. Срывать нельзя. Хотя бабульки некоторые умудряются продавать. Представляете? Вообще нельзя, запрещено. Вот, смотрите, какая поляна красивая, да? Смотрите. Красота, да? Спасибо за внимание. Кому понравилось, ставьте лайк. Все, до свидания. До новых встреч.